Всем привет! С вами Анванави, и вы просили меня в комментариях сделать урок по рисованию котиков. Но проблема в том, что я никогда не изучала кошек. Так что это не будет туториал, это не будет какой-то урок, это просто будет сборник характерных моментов, которые я сама для себя открыла в процессе рисования кошек. То есть я не училась их рисовать, я просто их рисовала. Поэтому это будет немного неструктурированная информация, бессистемная, и вам нужно ее использовать только в совокупности с тем, что изучили вы, с тем, что рассказывают другие художники, с изучением референсов и прочего. Для начала нарисуем вид сбоку. Спина у кошки слегка изогнутая, плавная, мягкая, и чаще всего, когда кошка просто в спокойном состоянии стоит, у нее слегка приподнята задняя часть. То есть, как вы видите, пик изгиба спины находится сзади. Дальше я прорисовываю схематично кости лапок, мы о них потом более подробно поговорим. А теперь я покажу вам, как правильно вставлять хвостик в тело. Смотрите, вот таз, вот из него растет бедро, вот идет позвоночник. Таз крепится к позвоночнику снизу, поэтому хвостик, соответственно, который является позвоночником, будет как бы сверху над тазом. Поэтому вот выпирающий кусочек таза, а вот здесь начинается то место хвоста, которое гнется, то есть гибкая часть хвоста начинается отсюда. Очень часто рисуют вот таким образом, то есть попа кота и сразу из нее хвост. Но так в природе невозможно, потому что позвоночник проходит по верхушечке таза, а не по центру. Кошачья голова сбоку похожа на мягкий плавный овал. У нее нет такой ярко выраженной переносицы, как у человека или, например, как у собак. Глаз – это шар, обхваченный со всех сторон кожей век. Уши нельзя просто прорисовать к затылку, потому что они у кошки растут немного по бокам. Дальше. Большинство млекопитающих имеют одни и те же кости и мышцы, за некоторым исключением. Различие между разными животными заключается в пропорциях этих костей и мышц. Сейчас сделаем сравнение на примере кошки и человека. Вот посмотрите, я отметила оранжевым цветом лопатку и таз, фиолетовым плечо и бедро, синим предплечье и голень, голубым запястье и стопу, бирюзовым пальчики. Дальше я рисую рядом человека, стоящего на четвереньках, чтобы проще было сравнивать. Смотрим. Вот лопатка, вот таз, плечо, бедро, предплечье, голени, кисть, стопа, пальчики. Как вы видите, все то же самое, только разных пропорций. А теперь несколько моментов, которые для кого-то очевидны, для кого-то нет. Вот это локоть, это пятка, а не колено. Колено вот здесь. Это запястье, это плечо, это стопа, а это аналог человеческой кисти руки. То есть кошка, как и большинство животных, опирается не на ладошки и ступни, а на пальчики, то есть как бы ходит на цыпочках. Дальше небольшое, но существенное различие пропорций, которое сделает кошку более похожей на кошку. Кости немного разной длины, предплечье длиннее плеча, а голень немножечко длиннее бедра. Дальше еще один интересный момент, который может немного сбить с толку, если вы привыкли рисовать кости схематично как созвездие, то есть отрезок, точка, где отрезок это кость, а точка это сустав. Смотрите, кость пятки немного выступает за сустав, то есть точка вращения сустава находится не на кончике отрезка, а чуть дальше. Вы можете посмотреть на свою собственную ступню, повращать ногой, чтобы это увидеть. Поэтому, если вы потрогаете у кошки пятку, вы почувствуете, что выступает твердый кончик кости.
И то же самое с локтем произойдет, и у человека в том числе. С той лишь разницей, что у локтя выступающий кончик чуть-чуть поменьше. Далее, колено у кошки не торчит, не выступает, а слегка прикрыто животом, шерстью, кожей, поэтому рисование можно упростить даже до вот такой дуги. Далее, обратите внимание на этот небольшой выступ с внутренней части передней лапки. Чуть позже мы разберем, что это такое. И не забывайте, что у кошки также есть щиколотка. Теперь рассмотрим более подробно голову. И опять же, это не какая-то четкая анатомическая схема, а просто бессистемный набор моих наблюдений. Что-то я упомяну, что-то нет, о чем-то я просто не знаю. Итак, начинаю я с овала, пропорции которого могут отличаться в зависимости от породы кошки. Дальше пририсовываю уши. Еще раз обращаю ваше внимание на то, что они растут не сверху, а немножко сбоку. Поэтому при рисовании в анфас основание ушек наклонено по диагонали. А пока я не могу справиться с нижней частью овала, посмотрите на внешние нижние стороны ушей. Там есть такой своеобразный выступ. Нос сужается к низу, кончик носа треугольный. Кстати, то, что мы у кошки называем носом, это только часть носа. Для сравнения с человеческим носом, вот я рисую в фас и в профиль. Для сравнения обозначу переднюю площадку носа и нижнюю. А при рисовании глаз нужно помнить, что внешний уголок глаза у кошки выше, чем внутренний. Область губ и подбородка напоминает значок Мерседеса. Вы рисуете сначала круг, а потом делите его на 3 части таким треугольничком. Дальше можно немного выделить нижний треугольничек, это подбородок, он слегка выступает. Можно его скруглить снизу. А на этом моменте объяснения я столкнулась с проблемой в записи аудио, потому что понятия не имею, как называется то место над верхней губой, из которого растут усы. Условно назовем это шариками для усов. Так вот, шарики для усов у кошек плавно переходят в щеки. Кстати, щеки – это легкий способ внешне отличить кота от кошки. Большие такие щеканы – это, как правило, коты. У кошек вертикальный зрачок. В суженном виде он выглядит как щелочка, в расширенном как овал. И еще один общий совет: когда рисуете, не забывайте периодически отражать холст по горизонтали. Лучше даже назначить какую-нибудь горячую клавишу себе для удобства. Это поможет вам увидеть ошибки, нарушения пропорций, которые вы могли не замечать из-за того, что замылился глаз. Если вы рисуете не на компьютере, то можно поднести работу к зеркалу. Тем временем я обозначила на рисунке усы и брови. Да, у кошек есть брови, несколько штрихов над глазами – это они. И еще посмотрите, что у кошек довольно заметна шерстка, которая растет из ушей. Не на ушах, а вот прям из самих ушей. Почти закончили. Первоначальный овал мы не стираем, иначе потеряется общая форма головы. Теперь несколько частных моментов. Во-первых, форма глаза напоминает ромбик со скругленными углами. Во-вторых, над кончиком носа есть ярко выраженный треугольник, образующийся направлением роста шерсти. Просто посмотрите крупные портретные фотографии кошек. Теперь разберем поподробнее форму самого кончика носа, или уж давайте будем называть это носиком, так нам привычнее, когда мы говорим о кошках. Верхушка имеет такую же форму, как сердечко. Нижняя часть похожа больше всего на художественное перо, которым мы рисуем, или, допустим, на кончик копья. Скругленные линии с краев заворачиваются внутрь в ноздрю. Теперь рассмотрим более подробно уши. Вот еще раз эти характерные для кошек выступы, а теперь внимание, важный момент. Поверхность головы как бы заворачивается внутрь уха. Чтобы это объяснить, я нарисую схематичный треугольник, допустим, это треугольный лист бумаги. Изогнем ему основание и уложим этот изогнутый треугольник основанием на шарик или на овал. Таким образом, получается, что с некоторых ракурсов плоскость овала уходит как бы вглубь треугольника. Конечно, при рисовании все острые углы и края треугольника нужно смягчить. Теперь еще посмотрите на выступающие жесткие части
в которых прослеживается кошачий череп. Это скулы, они же границы глазниц, и надбровные дуги. Вообще у кошек очень крупные по сравнению с человеческими глазницы. Вы можете посмотреть сравнение черепа кошки и человека. И если повернуть рисунок, то есть нарисовать кошку не в фас, а в 3/4, то более явно будут видны эти, скажем так, ребра жесткости. Еще я хочу вам показать самое распространенное расположение темных и светлых пятен вокруг глаз. Самые темные области непосредственно вокруг глаз. Представьте, что котик подвел глаза черным карандашом. Потом идут светлые области выше и ниже. Именно они в сочетании с этой темной подводкой дают кошачьим глазам такой выразительный контраст. От внутреннего уголка глаз идут темные линии к носику. Еще выше этой светлой области над глазами идет чередование темных и светлых пятнышек, но меньшего контраста. То есть не белый и черный, а, например, светло-серый и темно-серый. Из внешних уголков глаз темная подводка как бы продолжается дальше по щекам. Несколько темных полосок спускается со лба к переносице, несколько темных полосок отходят от глаз вниз. И, разумеется, это не такие четкие прямые полоски, как я нарисовала, они более естественные, более такие лохматые, а это просто схема. Зона Мерседеса, то есть подбородок и шарики для усов, тоже очень светлые. И есть еще затемнение, плавно сходящее вниз к кончику носа от переносицы. Нижняя плоскость челюсти и шея тоже, как правило, светлые. Ушки у котика, как Дарт Вейдер, темные снаружи и светлые внутри, поэтому мы рисуем им темную границу, поскольку спереди мы видим только контуры этой темной стороны, а внутри все светлое. И на сегодня на этом закончим. Спасибо большое всем, кто досмотрел до конца. Если вам понравилось, ставьте лайк. Если не понравилось, лучше молчите об этом, и тогда, возможно, котики помилуют вас, когда захватят мир. И раз уж штриховка на шее получилась так похожа на бороду, давайте превратим этого кота в Санта-Клауса. С наступающим вас Новым годом! А через неделю вас ждет вторая часть этого видео.